Группа Ялкинцев восстала против закрытия вечерней школы. В ее помещении чиновники хотят открыть группу для дошкольников. Я хочу получить среднее образование, потому что я по-другому не смогу его получить. Я не знаю, я не хочу. К митингующим чиновники не вышли. Наблюдали за ними из окон горсовета. Народный депутат Украины Олег Ляшко решил поднять людей в зал, где депутаты готовили окончательное решение о судьбе вечерней школы. Гражданский актив Большой Ялты буквально прорвался на сессию горсовета. Люди да вы да вы да вы да да Ляшко предложил снять с повестки дня вопрос об упразднении вечерней школы. Ялтинские депутаты проигнорировали лидера радикалов. Из списочного состава 128 человек. В течение учебного года в то или иное время школу посещали от 20 до 28 человек. Не пришлось сколько человек на Почему? А вы говорите о вечерней школе. Люди, которые работают и не могут прийти в вечернюю школу в связи с тем, что у них иногда бывает торговля. Понимаете? Они не имеют денег и вынуждены за кошки. Какие у нас зарплаты, вы знаете, копейки. Выйдя к трибуне, Ляшко обвинил не ялтинских не чиновников в воровстве и коррупции. И вы тут разбираетесь и рассказываете хвалитесь. Вы возьмите венок в руки и пойдите подмотить ялту. И Бонярчук покажет приклад. Высказывание Ляшко бело-голубым не понравилось. Большинство регионалов покинули сессию. Оставшиеся депутаты попытались вынести Ляшко из зала заседаний. Куда пошли? Кто куда пошел? Никто никуда не поедет. Сам едешь, через мой труп Понял, что ты? Я сказал, так и ты поделал отсюда. Но лучше просто пускай. Я сказал, бандит, что бандит. Ты приехал, что взял? Нет. После потасовки депутаты вернулись. Первое голосование регионалы провалили. Градоначальник объявил голосование повторно. Решение снова не принято.